Значит, в этой задаче нам надо рассчитать статистическую сумму для классического идеального класса. Значит, назначаем статистическую сумму, сумму по экспонента от минус ет. от

Сарш разделить на 2. Теперь нам надо учесть, что э, интегралу по d1 и так далее, d r да, нам дают объем степени d. Ну и э, вместо гобинкиана мы подставляем выражение следующее. p 1 в квадрате, и так далее, плюс PC в квадрате разделить на 2. Значит, в результате статистическая сумма Z, она преобразовывается к следующему виду. Значит, гамма в степени t на 2 я в степени 3 на гамма в на объем в степени t, ну и интеграл по импульсам тоже здесь вот так вот записано. Значит, у нас возникает три поэтому мы можем один а здесь один и Ну и теперь можно отметить, что данные интегралы будут в Значит, в результате мы получаем для степени дикты следующий ответ единица разделить на n факториал, гамма в на 2 пиаж кубе, 2 и 3 n факториал, степени и то есть все у нас в степени n. Теперь, если мы считаем для идеального классического газа большую, статистическую сумму, то она у нас через обычную представляется следующим образом. Сумма по n бесконечности z zn умножить пайна, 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 на экспонентную сумму n разделить на факты. Значит, мы и выражение в Сумма по n до бесконечности единица на n факториал, в на 2 и в степени вторых, в степени Вот у нас вот такое получается выражение. Ну и теперь мы замечаем, что вот этот вот ряд он складывается в Получается экспонент от Такое вот выражение для большой статистической суммы. Ну и тем самым и обычную статистическую сумму рассчитали, и большую статистическую сумму тоже рассчитали.